черту, настроения никакого, дел особых нет. Приехал Вова и Петя, Новый год вместе встретили. Они уехали, а я вернулся к мыслям этим. Что со мной такое? Кто мне ответит? Летом думаю о зиме, зимой о лете. Откуда депрессия могла это взяться? Я же вроде теперь свободный, братцы. Холостой теперь, сбылась мечта идиота. Сижу, потягиваю вискарь, подкатывает кота. Задерживаю дыхание, глотаю 3 раза и каю дальше. Не проходит зараза. Вспоминаешь, ценишь теперь больше цента. Теперь я на расстоянии, то вешу целый центнер. Теперь я драгоценный на расстоянии. Зачем теперь-то после расставания? Простыл немного, чихаю, хожу. О ком думаю? Понятно, езжу о тебе и о том, что было. Наверное, между нами тоже что-то простыло. Простыл немного, чихаю, хожу. О ком думаю? Понятно, езжу о тебе и о том, что было. Наверное, между нами тоже что-то простыло. Не надо мне икоты, оставь меня в покое. Иди к подругам, к родителям, хоть в чисто поле, и там покричи, как я кричал когда-то, когда на меня косо смотрели мои ребята. Мол, подкаблучник не сумел построить бабу, а ты тогда смеялась под тихую сапу надо мной. Ну что, смешно тебе теперь? Сказал не люблю и вышел в дверь. Ну как, теперь ты ощущаешь, что преимущество в бою за непонятно что? Ничего, разберешься, ты же сильная. Зачем тебе я такой нестерильный, нескладный такой, бесполезно тяжелый? Балласт на борту, кусок снега желтого. Ни мужик, ни баба, ни станок, ни игрушка, ни диковина какая, а неведома зверушка. Ладно, весь прям изнулся, тут уже я ушел, освободился, сбросил камень с шеи, и слава богу, значит так и надо. Довольно с нас обоих этого детского сада. Пора взрослеть, ну и там всякое остальное. Забыли совсем оба, что нас-то теперь 3. Порвали к чертям взаимное уважение. И вот тебе на такие движения.